власть это Януковила, но на встречу людям идти не хочет. но ну, я верю, что мы своего добьемся, и борьба она наша в самом разгаре набирает силу. Я уверен, что мы победим и добьемся того, что здесь будет демократия, здесь будет уважение людей, чего эта власть не демонстрировала, я думаю, ни одного дня своего пребывания с 2010 года. Вот, теперь по журналистике. Значит, тут поднимался пару дней назад вопрос, что в разных странах есть ли государственное телевидение оно может быть, оно может быть и может не быть. Это по-разному. В различных странах в конечном итоге должны решать граждане, нужно ли государственное телевидение в стране. Но, конечно, такое государственное телевидение, как одесская компания, оно не нужно точно. Это полное позорище. И далее еще второй вопрос. По вечеру и маршу воскресному. То есть мы, журналист вообще, он не должен делать никогда две вещи. Самое важное, что он не должен делать журналист, он не должен замалчивать общественно важные события и он не должен брать. И это то, что наши оппоненты в Одессе делают постоянно и бесконечно. Вот. Они замалчивают, они врут. Но даже у этого какие-то пределы, казалось бы, должны быть. Но когда э, Трухановский сайт э, Одессит и Марковский сайт Таймер просто в 10 раз занижают количество участников наших воскресных акций, у меня для этих господ э, журналистов есть э, только по сути одно слово но на двух языках. По-русски это позор, а по-украински это гарь. Bon dia